Говорите о любви любимым, говорите чаще, каждый день, не сдаваясь мелочным обидам, отрываясь от важнейших дел. Говорите о любви любимым, искренне, возвышенно, смешно. Говорите над кроваткой сына, шепотом, на танцах и в кино, в вашем старом, в вашем новом доме, в час прощания, руки на плечах, на перроне, на аэродроме, реактивный гром перекричав. Пусть толкуют вам, что это детскость, пусть в стихах доказывают вновь истину известную, что, дескать, молчаливо сильная любовь. Пусть при этом поглядят с налетом превосходства, даже торжества, для чего придуманы народом добрые и светлые слова, для чего им в словарях пылиться. Говорите, радуйте невест и подруг, не бойтесь повториться, уверяю, им не надоест. Чудаки, медведи, нелюдимы, слышите, разверзните уста. Нынче людям так необходима нежность, чистота и доброта.